Засідання Круглого столу на тему «Реалізація державної програми активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки відкрив заступник міського голови Олександр Світличний. Він зазначив, що питання реалізації завдань і доручень президента України стосовно вирішення актуальних проблем регіону в рамках виконання національного плану дій на постійному контролі у виконковій міськради. Олександр Світличний зупинився на цілій низці міських програмних проєктів, які були виконані за два останні роки в різних галузях за рахунок коштів міського бюджету. бюджета социальных инвестиций великих предприятий и субвенций государственного и областного бюджетов. Акцент сегодняшней зустрічі был сделан на вопросах підвищення конкурентоспособности экономики места и улучшения инвестиционных условий. Был заключен соответствующий договор с Федерацией канадских муниципалитетов, и мы реализуем программы, которые сегодня вот уже есть, ну скажем так, продукты этой программы это и бренд города, это и разработка маркетинговой стратегии города, институт развития города, это тоже совместное было предложение о создании, поддержал нас городской голова, и мы создали такую вот институцию, которая сегодня, ну скажем так, уже есть определенные наработки, определенные проекты, которые сегодня реализует институт. Это и промышленный туризм, вот, это и, скажем так, развитие и продвижение бренда города, ну а что такое бренд города, это лицо города, и мы сегодня хотим, в общем-то, позиционировать наш город не только как там промышленное сердце Украины, такой уже у нас стереотип сложился, а это все-таки культурная, в общем-то, столица Украины. это и социальные все проекты, которые, в общем-то, инициативы, которые есть сегодня в стране, они все, в принципе, реализуются в том числе у нас в городе. Сьогодні фахівці управління економіки та інститут розвитку міста працюють над рядом проєктів, покликаних покращити умови для залучення інвесторів. Всі вони закладені в національний план дій та стратегічний план розвитку кривого рогу. Два основних проєкти. та ми сьогодні пощу на стадії завершення та путевник инвестора мы разработали, и мы сегодня его будем реализовывать в рамках нашего Криворожского ресурсного центра. То есть мы сделали модуль, который будет частью нашего Криворожского ресурсного центра. Сегодня мы уже обозначили там и земельные участки, мы сегодня заканчиваем паспортизацию этих земельных участков, переводим это все на английский язык, и в принципе это будет все доступно в онлайн-режиме режиме потенциальным инвесторам, как внешним, так и внутренним. Кроме того, на эту сессию мы выносим Проект решения про утверждение концепции создания индустриального парка на территории города Кривого Рога. Это тоже такой интересный проект. Это даст нам возможность этот проект подать в национальное агентство национальных проектов. И... Дай бог, мы надеемся на то, что этот проект будет внесен в реестр. Это нам позволит привлечь, опять же, государственные инвестиции на развитие или, ну, скажем так, как стартап для развития нашего индустриального парка, этой коммуникации. Вот прежде всего это какая-то инфраструктура для того, чтобы мы запустили этот проект. У напрямах діяльності нещодавно створеного інституту розвитку міста значаться такі, як підготовка інвестиційних проєктів для потенційних інвесторів та заявок для отримання грандової допомоги соціального спрямування, проведення професійних маркетингових соціологічних опитувань та майстер-класів різноманітних освітніх програм. І вся ця діяльність потребує активної взаємодії з представниками бізнесу. Звісно ж, тут першим компонентом може бути обмін інформацією. Вот, потому как для того, чтобы определить наши точки соприкосновения, нужно больше напитаться, более детальной информацией о том, чем все-таки, чем мы занимаемся, какие конкретно проекты реализуются, детали этих проектов, цифры и все остальное. Поэтому естественно мы можем при наличии желания и получать эту информацию, давать актуальные актуальную информацию по де, де, подготовке наших инвестиционных предложений. Сейчас на данный момент они уже есть, вы можете ознакомиться и с самим предложением, самой идеей. Соответственно, мы можем так или иначе способствовать э, э, тому, чтобы предприниматели лучше понимали, какие акценты нужно ставить в своей работе, вплоть до там, категории товаров или услуг, которые потенциально максимально интересны жителям города. Підприємці за круглим столом також порушували проблеми стрімкого впровадження нових форм бізнесу як необхідний захід в нинішніх економічних умовах для вирішення питань зайнятості населення. Зокрема, йшлося про розвиток будівельної гаузі в місті.